почем мы, зачем мы. Сейчас я подъеду поближе. Я подъеду поближе. Нарушение требований пожарной безопасности в лесах влечет за собой штраф. Тыр-дыр-дыр, тыр-дыр-дыр. Шлагбаум. Для физических лиц в размере от 5 до 10 МРП. Ну, это не зарплата. Ага. Батарейка моя садится. Репортаж закончен, называется. Милиционеры на жол-полиция. Вот это вот красотень красотущая. Вот наши горы Заилийского Алатау. Это какой-то билборд рекламный. Вот это вот поломанные деревья. Находятся у нас домишки людей, которые любят жить на свежем воздухе и возят детей в школку специальными водителями. Сколько тысяч над уровнем моря наш каток? Ой, даже не знаю. Вот. Что тут сотворилось? Это сколько? Как спички, смотри. 50 тысяч деревьев, как спички все повалились. Это все за газончик. А этот ресторан, по-моему, он раньше назывался не Премьер Медео Интернешнл. Сейчас называется Самал. Ну ладно, Самал так Самал. Да. Вот. А вот это вид уже, как сказать, ну, с другого ракурса. Ну все, встретимся на следующем репортаже. Меня зовут Лена Полякова. Сегодня я опять по ресторанам.